Архитектурный облик Харькова полон контрастов. Здесь можно встретить милые особняки начала 19 столетия, многоэтажки с панорамными окнами современной постройки, причудливые конструкции торговых центров и домики, которые разрушаются от хода времени и порой неразумной эксплуатации. Все это разнообразие добавляет городу особого шарма и неповторимости. Сегодня я собрал для вас топ самых красивых улиц Харькова. Возглавила список, конечно же, главная улица города Сумская. Она является главной артерией, объединяющей площадь Свободы, площадь Конституции, Центральный парк и лесопарк. С 1924 по 1941 годы улица называлась в честь Карла Липкнехта. Так как расположена улица была вдоль дороги на Сумы, то и название позже получило соответствующее. С ходом времени дорогу на Сумы перенесли, а название осталось. Улица Сумская интересна и привлекательна своей архитектурой. Фраза о том, что сегодня Сумскую не узнать или Сумская уже не та, будет неуместна. На старых фотографиях легко узнаются знакомые места. Конечно, многие дома достраивались, перестраивались, какие-то поменяли свой облик после разрушений Второй мировой войны, но Сумская улица долгие годы остается одной из главных достопримечательностей Харькова, с магазинами на первых этажах, со спешащими по тротуарам харьковчанами и с брусчаткой под колесами авто. Улица Гоголя. Одна из самых коротких, но красивых улиц в городе, длиной всего в 340 метров. Самый центр города Харькова. На этой улице не слышны отголоски людских разговоров, но слышен шум автомобилей с улицы Сумской. Но в этом месте отчетливо чувствуется дух истории. Улица изначально упиралась в городское кладбище. Сейчас трудно себе представить, что когда-то у основания улицы находился острог, который наводил ужас на жителей. Звенели кандалами заключенные, скрипели деревянные сооружения тюрьмы, отчего на душе становилось муторно и холодно. Одними из первых названий было Шерстобойная и Малосумская. Очевидно, второе название получило из-за близости к улице Сумской. В конце XVIII века на углу улицы был расположен укрепленный пункт, который снесли в 1827 году. Вместо него возвели кирху, а чуть позже католический костел. В советское время лютеранско-евангелистическая кирха с высокой колокольней была снесена, а на ее месте построили многоэтажные здания. На канале есть большое развернутое подробное видео про эту улицу. Кому интересно, посмотрите. Ссылку я оставлю в описании к видео, которое вы сейчас смотрите. Кстати, свое нынешнее название улица получила в 1909 году в честь столетия со дня рождения писателя Николая Гоголя. Следующая красивая улица в нашем топе – Дарвина. Эта улица в длину всего лишь 700 метров, а вмещает в себя в 5 раз больше красоты и вдохновения. Она была основана в XVIII веке, но первое ее название, Садово-Куликовская, официально прозвучало в 1804 году. После революции в 1917 году улицу переименовали в честь известного британца Чарльза Дарвина. Улицу Дарвина можно считать центром архитектурных находок. Архитектор Алексей Бекетов спроектировал много домов на этой улице. Про улицу Дарвина также есть видео на канале, обязательно посмотрите, если не видели. Отличает улицу Дарвина, например, от той же улицы Гоголя, приятная суматоха.
В то же время улица Дарвина оставляет за собой легкий шлейф ностальгических ощущений. Улица Конторская. Данная улица появилась во второй половине 17 века, как первый въезд в старый город с западной стороны. С момента возникновения она поменяла кучу названий. Довголевка, Бессалая, Рождественская, в середине 19 века Большая Рождественская, а потом Конторская, из-за появления здесь конторы винного откупа. После революции именовали улицей Октября и Краснооктябрьской. Уже в 2015 году ее снова назвали Конторской. Застройка улицы в том виде, в котором мы можем видеть ее сегодня, произошла уже в XIX веке. В начале 20-го столетия Конторская улица достигла Карповского сада. Здесь тоже есть разнообразная архитектура, которая своим видом привлекает внимание. Улица Конторская до нашего времени сохранила свой первоначальный вид. И хотя многие строения кардинально поменяли свое предназначение, сохранила дух былой эпохи. Улица Григория Сковороды, ранее известная как Пушкинская, считается второй главной улицей Харькова после Сумской. Она возникла в начале XIX века. Изначально она называлась Немецкой, так как была заселена мастерами ремесленных цехов из Германии. В 1899 году улицу переименовали в Пушкинскую, а в 2022 году переименована в улицу Григория Сковороды. Улица известна своими историческими зданиями, памятниками архитектуры и близостью к ряду знаменитых мест, таких как Площадь Поэзии, Площадь Ярослава Мудрого и Молодежный парк. Основные здания на улице Григория Сковороды, которые известны современникам, появились здесь в 1920-1930-х годах. Переулок Воробьева. Я не скажу, что он настолько красив, что заслуживает места в нашем топе, но что-то определенно в этом переулке есть, чем привлекает внимание. Свое название переулок получил благодаря выдающемуся в анатомии человеческого тела академику Владимиру Петровичу Воробьеву. До начала 20-го столетия переулок носил название Скрипницкий, потому что здесь постоянно был слышен скрип телег, возивших воду в Нагорный район города. История переулка в целом и его зданий в частности окутана множеством тайн и легенд. Одним из самых знаменитых объектов, расположенных здесь, вот это странное строение. Здесь изначально функционировал анатомический театр женского медицинского института, а на цокольном этаже находился дом прощания. В этом городском морге с помощью подземных вод поддерживали температуру 8 градусов. Со временем в этом помещении открыли цех, в котором впервые в Харькове начали фасовки лекарственной вакцины в ампулы. Затем театр закрыли. Позже в этом помещении находился Киевский районный суд. Здесь достаточно и других архитектурных сооружений. На канале есть видео про этот переулок, где я рассказываю подробно и о других зданиях, находящихся здесь. Ссылку на видео про переулок Воробьева оставлю в описании.
В марте 2021 года появилась информация о том, что переулок Воробьева хотят сделать пешеходной зоной. Мэрия идею поддержала и даже пообещала разработать проект реконструкции переулка. Улица Майка Йогансена, ранее Лермонтовская, основана в начале 20-го столетия. Тихая улица со своей красивой архитектурой. Пересекается с улицей Григория Сковороды, неподалеку парка Молодежного. Длина улицы всего 660 метров. Харьковская городская дума присвоила улице по желанию владельцев земли имя русского поэта Лермонтова. В 2024 году распоряжением Харьковской областной военной администрации улица переименована в честь Майка Йогансена. Настоящее имя Михаил Йогансен, украинский поэт, прозаик эпохи расстрелянного Возрождения, жертва сталинских репрессий. Друзья, а какие для вас красивые улицы в Харькове? Может быть, такие, о которых я не упомянул в этом видео? Напишите в комментариях. А на сегодня все. Благодарю за просмотр. До новых встреч!